Привет, меня зовут Артем, и вы находитесь на канале Android Insights. В прошлом видео я рассказал о базовых вещах в многопоточном программировании, а также почему карутины являются хорошим выбором для выполнения синхронных операций. Если вы не смотрели его, то ссылку на видео можно найти в правом верхнем углу экрана. В этом ролике я глубже погружусь в особенности работы карутин, а именно в то, как работает механизм приостановки выполнения карутины, или иначе suspension. Модификатор Suspend служит своего рода меткой для компилятора Kotlin. Он сигнализирует, что данная функция необычная, а может быть приостановлена во время выполнения. Это принципиально меняет то, как компилятор обрабатывает код функции. Suspend функции обладают особым статусом и не могут быть вызваны из произвольного места в коде. Их вызов разрешен только из других suspend функций, и это логично, ведь только функция, которая сама может быть приостановлена, способна корректно обработать приостановку другой функции. И из карутины. Карутины — это специальные блоки кода, предназначенные для работы с suspend функциями. Они обеспечивают необходимую инфраструктуру для приостановки и возобновления выполнения. Когда компилятор Kotlin встречает suspend функцию, он не просто компилирует ее в обычный машинный код. Вместо этого он применяет специальное преобразование, добавляя в функцию дополнительный параметр типа continuation. Continuation — это интерфейс, который играет ключевую роль в механизме приостановки. Он представляет собой некий контейнер для продолжения вычислений после точки приостановки. Объект Continuation хранит всю необходимую информацию о том, где именно остановилось выполнение функции, какие значения были вычислены до этого момента и что нужно сделать, чтобы возобновить выполнение с правильного места. Интерфейс Continuation предоставляет важный метод. Этот метод вызывается, чтобы возобновить выполнение suspend функции и передать ей результат вычислений, либо ошибку. Внутри suspend функции могут быть вызовы других suspend функций. Это могут быть функции стандартной библиотеки Kotlin, например, delay для задержки выполнения, функции для работы с сетью, базой данных и любые другие функции, которые могут потребовать ожидания какого-либо события. Когда выполнение suspend функции достигает вызова другой suspend функции, происходит следующее. Текущая функция создает объект continuation, который описывает, как продолжить ее выполнение после завершения вызываемой функции. Текущая функция передает этот объект continuation вызываемой функции. Текущая функция приостанавливается, возвращая управление вызывающей стороне. Важно понимать, что приостановка suspend функции не блокирует поток выполнения. Это означает, что пока одна карутина ожидает завершения приостановленной операции, другие карутины могут продолжать работу в том же потоке. Когда приостановленная операция завершается, например, истекает таймер, приходит ответ от сервера или происходит что-то еще, вызывается метод resume_with объекта continuation. Если операция завершилась успешно, то в этот метод передается result success. Если во время операции произошла ошибка, то в этот метод передается result failure. Вызов метода resume_with приводит к возобновлению выполнения suspend функции с того места, где она была приостановлена. При этом переданный результат или исключение становятся доступными внутри функции. В традиционных многопоточных приложениях, когда один поток ждет результата от другого, он часто использует механизмы типа спинлоков. Это означает, что поток активно проверяет, завершилась ли операция, что может привести к бесполезному расходу ресурсов процессора. Карутины предлагают другой подход. Когда карутина приостанавливается, она не тратит ресурсы процессора на ожидание. Вместо этого она передает управление диспетчеру карутин, который отвечает за планирование и выполнение карутин. Когда карутина вызывает suspend функцию, которая в свою очередь вызывает другую suspend функцию, первая карутина приостанавливается. Диспетчер карутин регистрирует продолжение, или continuation приостановленной карутины. Это продолжение содержит информацию о том, что нужно сделать после завершения приостановленной операции. Диспетчер карутин не ждет активно завершения операции. Он может переключиться на выполнение других карутин или задач. Когда приостановленная операция завершается, например, приходит сигнал от сервера, она отправляет сигнал диспетчеру карутин. Диспетчер карутин находит зарегистрированное продолжение и возобновляет выполнение карутины с того места, где она была приостановлена. Каждый поток операционной системы имеет свой собственный стэк, который используется для хранения информации о вызовах функций, локальных переменных и других данных. Выделение стека требует значительных ресурсов памяти. Карутины не имеют выделенного стека. Вместо этого они используют стек потока, в котором они выполняются. Это позволяет создавать тысячи и даже миллионы карутин без перегрузки системы.
Потоки используют втесняющую многозадачность, то есть операционная система может прервать выполнение потока в любой момент и переключиться на другой поток. Это требует сложных механизмов синхронизации и может привести к непредсказуемому поведению программы. Крутины используют кооперативную многозадачность. Они сами решают, когда приостановить свое выполнение и передать управление другой крутине. Это упрощает планирование и выполнение крутин, а также делает код более предсказуемым. При переключении контекста потоков операционная система должна сохранить состояние текущего потока, его регистры, стэк и так далее, и восстановить состояние другого потока. Это может быть довольно затратной операцией. При приостановке карутины ее состояние, стэк вызова, локальные переменные и так далее сохраняется в специальном объекте continuation. При возобновлении карутины ее состояние восстанавливается из этого объекта. Это гораздо более легкая операция, чем сохранение и восстановление состояния потока. Благодаря этим факторам карутины являются гораздо более легковесными, чем потоки, что позволяет создавать их в больших количествах и использовать для решения широкого круга задач, включая асинхронное программирование, параллельные вычисления и многое другое. Это все, что я хотел рассказать в данном видеоролике. Надеюсь, что теперь у вас стало меньше вопросов о том, как работают карутины. Со стороны это может казаться какой-то магией, но стоит хоть немного погрузиться в детали, как все становится на свои места. Подписывайтесь на мой YouTube канал, если не хотите пропустить это и будущие видео. Ставьте лайк, если данное видео вам понравилось и было для вас полезным. Также подписывайтесь на мой Telegram канал. Спасибо за просмотр, всего хорошего, пока.